Пока молчат. также болельщики, в принципе, такая встреча, угадать счет, ну, никто, наверное, не возьмется, какой угодно, как угодно может завершиться сегодняшний вечер, опять же вечер, который мы очень сильно ждали, вечер Украина Россия сейчас. Но, наверное, ничего нет важнее доказать, кто все-таки сильнее в ринге. Представление рефери, я так понял, до этого поименно представил. Они будут, конечно же, меняться сегодня. В ринге, опять же, новые правила, про которые мы вам рассказывали в течение всего сезона. Вот как раз к этим новым правилам больше всего вопросов. Ну и появление первого Українського атамана Касанбой Дусматов Команда лучше сам прапор при плазме Спатило в себе воїнах без страшних братью по руху ведомах одно целью глаза горят у них жажды боє и стремление поспоригати так жваних лопчина такі гатамана мужик. Ну и уже готовый вин даты бит 30-ричному надсвечному аэропетяну. Да, вот тут, опять же, ты правильно обратил внимание про рост, вес там, любительский ринг, конечно же, надо вспоминать, но возраст. Возраст это опыт, и тут 10 лет разницы. Опять же, там послужной у Давида Арапетяна приличный. Чемпионат Европы, и мира, шестикратный чемпион России, двукратный чемпион Европы, призер чемпионатов мира дважды. Ну, вы понимаете, да, также бронза. Олимпийских игр пока не может похвалиться таким Хасанбой Дусматов, но ему всего 20 лет. Для этого он, в принципе, и пришел в клуб «Украинские атаманы». Это также для него новая ступенька. И хочется сказать, что ну, этот год такой получился в плане бокса голый. Нету ни чемпиона Европы, чемпионата Европы, ни чемпионата мира для боксеров, аматоров. На данный момент это лучшая проверка их силы, их боевой готовности, потому что, ну, в принципе, уже скоро, можно так говорить, и Олимпийские игры в Рио. Но и в ринг выходит Давид Айропетян. Ось він на ваших екранах. Номінальний фаворит цього припустя, в першу чергу, саме через регалії, не будемо про це забувати, саме через досвід. Але це ну, вагова категорія. До 49, так, тут будь-що може відбутися, будь-що може трапитись. І настільки велика кількість ударів буде вилітати і знову ж таки повертаючись до слів Василя Ломаченка. Треба перемагати так, щоб не виникало запитань. опять же, первый бой, от которого, ну, в принципе, хотел сказать, от которого будет очень многое зависеть, от каждого боя из 10 будет зависеть очень засыпает. и очень многое, да, но в принципе, как начнут, так и будет дальше. Единственное, хочется сказать, что ну, вы понимаете, что по 5 встреч в, в Москве и в Киеве, ну, есть так тайбрейкер в случае равенства там 5-5. В общем если получится, от украинских атаманов это Александр Гонзуля. Гонзуля, которого, ну, в принципе, наверное, он ожидался в стартовом составе, будем так сказать. Но тут тоже приходилось очень многое думать, считать, просчитывать нашим тренерам. Потому что, вот, э, вот, опять же, надо было угадывать пары соперников, как-то их где-то по-спортивному обманывать. Да? Но и на данный момент Александр Гонзуля, именно он, вес 81 будет тайк-брейкер. И Александра Гонзулю оставили вот так вот, что, в принципе, может э, все решаться в дополнительном бое. Опять же, напомним, это будет в Донецке. О том, когда смотреть, мы вам обязательно еще расскажем. Но тут все готово у нас к началу первого боя. Боя легких ребят. Но от этого еще, наверное, более быстрых ребят. Так, тут лучше встыгай раховать. Тим сложнее будет арбитром. Про это тоже сказать. Эдуард Кравцов, главный тренер. Двократний чемпіон Європи, бронзовий призер Олімпійських ігор і Сіребриний бронзовий призор чемпіоната міра. Леді ден джеремен тю тайм юрпенчемпіон. Незабаром все у нас розпочнеться. Вже чекаємо, так коли кинуться у бій обидва боксери. Ну а щодо Олександра Ганзуля дійсно погоджуюся з тобою. Міг він вийти а, в основі, так би мовити, якщо не ну, так, в наступном ужине, але там номинально пока что заявлено Александр Хижняк, Александр Гонзуля, вы категории до 81 килограмма. Да, в принципе Гонзуля 21 летний наш сборник начал очень здорово всемирной серии бокса, это и победа над Кембелом, над Леандро Луной, но единственное, что поражение, но там соперник действительно очень сильный Абдельхафид Бенчабла, вот последний бой Александра Гонзуля против итальянской команды судьи на ваших экранах. Видим, что все, точнее, очень надеемся, что все будут очень внимательно смотреть бой. И именно только бокс. не буду считать удары. Ну что, бокс начался с Богом. Нам надо минимум проходить в полуфинал. Нам это очень бы хотелось. Ну и одразу начали махать обидва боксера. Одразу кинулся у двобі. к там розведка Все ж таки щитова категория категорія А, чи то так темперамент хлопців а, побачимо рапітян таке враження, кинувши цю двобів, вирішив дещо взяти паузу і витримати суперника, висмерти на себе, якщо й не було, і там вже його ловити. Посмотрите, начало первої секунди просто в розміни йдуть. Вы слышите подсказки. Ну так, широким шагом пошел э, с первых секунд Хасанбой Дусматов. Ну и очень удачно ныряет сейчас от этих ударов. Аеропитян 30... 10 лет разницы в ринге встретились. Посмотрим. Вот. Хасанбой прижимает соперника к канатам, но и также Аэропетян очень легко уходит под рукой, выходит из-под канатов. Ну и супер у нас начинаются. Хотя и так очень тяжело определить количество точных попадений. Ну там в том это, что э, раховать судью, это уже пометно по первому раунду. Никакой разведки. Разведка это для кого? Это разведка это не для нас, так? Одразу кинувся, пока что Дусматов саме диктует мову в ринде. саме он задает этот темп, и он очень активно прессингует своего оппонента. Ну да, начало очень активное. Полторы минуты до окончания первого раунда. Напомним, что мы после каждого раунда будем видеть статистику. Будем знать, как считают арбитры. В принципе, Ну так зная, когда мы комментируем возле ринга. Постоянно тоже ну, наши тренеры тоже знают счета. Постоянно пытаются это увидеть. Ну и знаешь, так, так кому счет. Кому и а кто. С... Ух, зарядился мы. так на удар. Так уже хотел вклеить, наверное, сопернику, так что можно просто... Было бы в влечить, так Опять же хочется сказать некоторым арбитрам. Это подобается? Про Василия Ломаченко и его бой некоторым арбитрам. Это было бы очень даже полезно разочек пропустить. Ну, вот Дусматов, знаешь, что пытается Намагается вырвать этот раунд. Но это такое вражение визуально складывается так, что Аэропетян влучнейший. Все таки, большинство его ударов а, достигли ну ты и Цили. 30 секунд, концовка раунда. Как известно, 5 раундов во всемирной серии бокса. Окончание раунда всегда очень важно. Последние 30 секунд. Но начали осторожничать как раз под завершение первого раунда. Пошел вперед Хасанбой, но пошел с блоком. Не пробивает, только когда сближается, начинает это делать Дусматов. А, до речи, ось в антропометрии, вона кидается в знаки, и не в знаки, перепрошу, а в вичи, когда так бачу визитивку, а, подготовленную нашими журналистами. А, майже все россияне антропометрично переважают украинцев. Единственное, что хочется сказать, ничего не хочется так вспоминать и конкретно по личностям, но очень не хотелось бы, чтобы вот, э, Дусматов, э, ты знаешь, сейчас вот так вот вымахался в первом раунде, а потом где-то ему бензина и не хватило там, на четвертый-пятый раунд, который очень важный, потому что ну, в таком весе, по-моему, во всемирной серии бокса я не видел нокдаунов. Очень важно, чтобы физически не сдох. Мы будем у нас сподеваться, будем у нас что Дусматов что делает. А, можливо, это ось на этот темп так а супернику, чтобы где-то его сбить с ритма, чтобы он не рассчитывал на легкую прогулянку. Забегая наперед, Олег, могу сказать, что первый раунд наш. Ну и слава богу. С зеленым решением судей. 2-1 пока в нашу пользу. 1-10-9, 2-9-10. Первый раунд задусматываю. Ну что, посмотрим сейчас на этого 30-летнего аэропетяна, который, ну начал заниматься боксом в 13 лет. Также ну, так, жизнь, можно сказать, потрепала Аэропетяна. Родился он в 83-м году в Баку, но после вот начала Карабахского конфликта его семья была вынуждена переехать сначала в Армению, потом в российский городок Пятигорск. Именно там он и начал заниматься боксом. Ну и сам в принципе, про себя рассказывает, что никогда не пытался даже вот спаринг партнера выбирать, ему лишь бы было с кем боксировать такой настоящий боец. Но сегодня мы очень рассчитываем на нашего дусматова, тем более с таким началом, когда тут ну, вот ну, таки... началось Дос... бодание во втором Будем раунде. Дусматов так мабуть, перший раунд выиграл саме за рахунок своєї активності та наполегливості, саме за рахунок темпу в першу чергу, як воно буде надалі? И также хочется вам напомнить, уважаемые болельщики бокса, что матч-ответ Украина-Россия на телеканале 2 плюс 2 4 апреля в пятницу в прямом эфире в 19.00 мы вас будем ждать. Вот, и Тим пообещать, что Александр Усик к нам присоединится в этот вечер. Он ну, просто не успел вернуться. Да, это. Саша пообещал, что матч-ответку он будет с нами. Сьогодні у нас Мається так на навазі... розстоянні був Василія Ломаченко, Ми теж видите, пытаемся допомогти українським атаманам, підтягуємо наших. Мається на увазі, що буде в коментаторській позиції, шановні того відача, не на уринзі. Хоча хто знає як на складеться так ну а поки що знову ж таки десь мета в прислівя рапітяна грає на відходах, намагається суперника десь підловити, десь зловити. Да, Досматова всю дистанцию разрывает, но вообще не помечает, как не помогает вытримать аэропитя. Ну и а также очень приятно было, то, что хотелось сразу сказать, я надеюсь, вы слышали, когда играл в национальный гимн в нашей страны, что его пели. Есть болельщики в зале в Москве, украинцы, которые пришли поддержать команду украинских атаманов. Также очень нужна ваша поддержка и сегодня, но ну, конечно же, в пятницу в Донецке. Потому что будет решаться, кто идет в полуфинал. Досматов начинает это выражение так частише будет в молоко в этом раунде. Да и повыше, в принципе, будет аэропетян Ну так вот, да, визуально, когда сближаются. Хотя... Не, разница немножко есть. На дистанцию, на короткую, постоянно пытается поднырнуть Дусматов под правой рукой у соперника. По корпусу также пробивает. Но тут уже начинает, начинаются клинчи. Ну, два раунда Дусматов. Дусматов вкасывает еще в такт. нас правая, правая заехала. Есть там привет от Дусматова. И вот раз вызывает соперника. Ну что такое второй раунд, да? Какие-то опять же прогнозы давать, как там насчитали. Я про это я говорю. Смотрите на количество ударов. Выброшенных и Дусматовым, и Рапитянам. Ну, снова ж таки, ось тут уже слід рахувати, яку кількість влучних ударів не з боксер, а за активность п'ятірка, снова ж таки, Дусматов. Ну и, по... би, ну и по попадениям, все-таки, ну я, конечно же, считаю, что это был наш боксер во втором раунде. Вообще очень здорово. И второй раунд. Он очень легко его проводит. Что самое главное, но опять же, хочется сказать, опять забегая наперед. Опять хочу сказать, что это наш второй раунд. Опять ну, же, опять решением, да, так. разделенным решением судей. Вот на вывели. И титр, 9-10, два раунда за нами. Ну! Но... Не слід не слід забувати, арепетян дуже досвідчений. Він може дати ось вимахатись, так, супернику, попалити паливо, а потім взяти його холодним та голими руками. Як то кажуть, побачимо, як воно буде. Наразі раунд 3. І Дусматов ну, поки що дихає. І опять двойко заходять і мене. От Дусматова. Ну и таки, так звернули увагу, Сразу приближается и сразу двійку пытается запустить. Очень часто это два боковых. Вот такие ситуации даже очень так витримати темп, зрозуміти. Ну и акцент, я так понимаю, Айропетян в третьем раунде сделал на акцентированный удар. Вот три раза он так здорово махнул. Видно, что заряжался на этот удар, но также здорово три раза. Дусматов и ушел от этого удара. Посмотрим, что это принесет представителю России, представителю команды «Украинские атаманы». Здорово, очень здорово держится Дусматов. Один вопрос, где же он был раньше, почему мы его не видели в группе? Так, действительно, дебютует Дусматов сегодня, Нас просто забывать. Ну, как на меня... Что здорово Ты сегодня. Подсказки никакие переводить не надо. Все и так понятно, всех Ты, слышно. Лошень не ну, разумеет, кому это казывает, так? Пойми. Хорошо. Покороче, по бей. Вот это как раз, по-моему, был Соболевский покороче. Бей отошел на, два, на такую дистанцию. Дусматов Пытается вот так вот шагом вперед достать соперника. Тут здорово и по корпусу. А перхот тоже прошел. Хорошо, Аеропітян таке враження десь не до оцінив поненти, так? Ну, Каттен беззащитники, знаєш, Акцент Торцент на нападіння, которое пробивається це все, сматовим. Він просто швидше, на що йому річ. Він просто швидше. І допоки Аерокетян готує свою атаку, встигає пропустити два-три удари. Так, можливо, всі ці два-три йдуть в блок, але вони не дають йому дихати. Вони не дають йому продихнути і визиратись за цього блоку з цього захисту. Он тут таким сверху накрывает просто ударом Дусматов. Опять же, удар попадения. Все, что он очень влечит. многое, точнее, не все, а то, что бьет аэропетян, он пробивает блок, но ну, там уже еле достает до Дусматов. Но, хотя, опять же, блок он проваливает. Там, через два, через три удара, но все-таки попадение есть. Давай, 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 У меня же успел исправить. Вася Ломаченко попадание. Давай, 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 давай. Вася смотрит этот вечер, что очень приятно. Ось розний пішов. Ну, важко, так? З такими боксерами, як Досматов. Якщо не заб'є, то заштовхай, як мінімум. Минув раунд третій. Побачимо, кому його віддадуть. Ну, тобто, ми то розуміємо, кому, кому мають віддати. Понятне діло. Але судді можуть бути іншої думки. Алас, да я себе волонтен Саблоски там Так Ну еще раз, все самое вкусное. Все Вот И снова улучшаем. Аэропетян. Ну и утром. Знаешь, такое впечатление, что не повторяя, а это все размен. Как начали с первых секунд шарашить друг друга оба. Так и не отпускают уже. Три раунда. А вот так вот. Вынимаем. Вже вот на стайну. Ну і важко буде Репетяну, з урахуванням того, що це вже раунд 4. Будемо сподіватися на краще. І знову Досматов. Знову Досматов з кроком вперед йде. Все це з ударом. І ось тепер таке враження: так, принаймні, з по цих стартових секундах четвертого раунду, що саме Досматов буде чекати активності від Репетян. Да, счет такой, конечно же, все равно пока остается четвертый и пятый раунд, еще может выстрелить Айропетян. 29-28 и 22 раза по 27-30. Четвертый, пятый раунд. Вот четвертый сейчас очень важный. Четвертый раунд. Как его проведет Дусматов, я думаю, точно так же. Там и Соболевский знает, какой счет на данную минуту. Он также все понимает. Вот тут вот дважды попадает Дусматов, продолжает идти вперед. Досвечев так, хитнулся, хитнулся Арапетян, но досвид есть сразу кинулся в клинч, там рятуется. также пытаются завести публика и болельщики сборной России и своего боксера. Они также понимают, может, что он проигрывает. да, может все. судя по сегодняшнему вечеру. Какой универсальный солдат там в Москве. И Также хочется напомнить, что вы посмотрите на этой неделе не только вечер бокса Украина, Россия и Россия-Украина. Также мы посмотрим в воскресенье, встречу и Куба Америка. Очень интересный воскресенье на телеканале 2 плюс 2. 14.00, как вы сейчас все видите, Куба Америка теж встреча, ну, очень принципиальная, американська школа, бокса кубинская, Ну, звісно ж, в першу очередь будемо смотреть на кубинцев. Так, вони абсолютно дивовижна там команда. Майже без втрат пройшли дистанцию дистанцію в групі. Поступились до речі, тільки росіянам, але тоді вже кубинці забезпечили собі участь у стадії плеоф. Таке враження, що їм було абсолютно все одно з ким боксувати надалі. Ну и, в принципе, тот бой уже, который они проиграли русским тут, в России, немногое значит для кубинцев, потому что первые вот, встречу, это было 6 декабря, буквально третий тур, кубинцы выиграли 5-0 у России. Серьезно, ну, в принципе, то, что, конечно же, есть победа над Кубой, и, ну, у России только плюс. Тут тоже вопросов нет. В принципе, очень сильная команда у России, почти все номера национальной сборной России там. Аэропетян пешев видегроватый. Аэропетян Пешел, виде а пешел надо Это втрачене. Выроватый принаймний цей раунд. Ну, раскусил его, Олег. А, согласишься со мной или нет? Дусматов. Он понимает, что будет делать. Аэропетян, опять же, вот только что это очень классно было видно. Пошел в атаку. Соперник, но пропустил такую вкусную двойку. Он, так? Да, такую вкусную двойку только что получил. Но опять же. Дусматову опять, только спасибо менеджерам команды Украинские атаманы, что такого парня, которого, в принципе, знали в мире бокса, вот после, очень всем он понравился, действительно, на универсиаде, о нем говорили, вот, что его получилось привлечь в состав именно нашей команды. Ну звернув увагу, так навіть якщо ось зараз був показую момент, навіть якщо а, в молоко вичає дослати, одразу вмагається реабілітуватися, одразу вмикає другу передачу, йде на суперника, не дозволяє тому продихнути. Ось що найголовніше. И вот так. То вот есть такое решение судей. А ну, первый арбитр с первого раунда чудак считает. Не, ну все же таки порахував одного разу на користь Досматова. Можливо, переплутав. То, но так, на он отдает oh, перевагу саме Рапитяну. И уже финал раунд. Да, последний раунд. Итоговый счет. Пока на данный момент 39-37 и дважды 36-40. В нашу пользу. Слышим танцуй, танцуй. Повеку намагався відправити в полі Дусматов, майже досягнув цілі. Чудово садумали рапетянщина мусит роботу. Да и шанс у рапитян только один только один выиграть этот бой, но дусматов не отпускает. Опять же, легко на ногах. То, про что мы боялись э, после первого раунда, как, не да, что не хватит бензина, что будет не таким активным вопросов нету. К Хасанбою. Такие знаешь, маленькие на такие-то Но за Манера до сей в всем раунде на Мани Так, высилие, высиле, высилие, руки опущены и влучай. Ну, это ты загнул, конечно. Украинский атаман, похожий на Мани Украинский атаман, э, Хасанбой Дусматов схожий на Майни так. Хотя почему нет? Что минута 40 последнего пятого раунда. Сливается. Ты правильно тоже заметил, что сливаются голоса тренеров. Непонятно, кто там что кому подсказывает. В принципе, можно узнать Для Валентина Соболевского. Боксерам вообще очень тяжело. Так таки не подказывать можно, но у нас Досматов дисно, трама, трамается и пойду, нет, трамается раунд. Минута двадцать. Минута двадцать. Какое впечатление, что там еще и заготовка осталась у Досматова на последнюю минуту вообще не собирается ни одного раунда отдавать сопернику. Ну знаешь, таки. Вот э, что особенно меня дуже импонует. Одразу сразу шикая вит. Вот сразу шикая вит, ответ на кожан выпад, аэропетиано Дусматов. Это было в блок. Ауса в жены. В следующую пятницу, вот в самом легком весе, я имею в виду, мы в Донецке уже посмотрим Юзурбека э, Латипова за украинских атаманов. Также они, кстати, в одно время пришли в эту команду. На него тоже очень огромная ставка и надежда. 40 секунд. Последние 40 секунд, но тут уже и надышался. Такое впечатление представитель команды России. А вот Дусматов бы, я думаю, еще пару раундов бы поработал. Питається накрити сильним акцентированным ударом, кожним ударом. Рапитян попадает дуже немного, вот... але достаточно він. много попадает, что Що найголовніше для нас, Хасанбой, Дусматов. Але Рапитян, звернуть увагу, завівся. Завівся Рапитян, Вже йде вперед, вже так огурно, достаточно. Просто навмання іноді, але йде. Тут же, разумеется, не до тактики. Личные секунды остаются у него для того, чтобы вырабатывать все. Все. Ну, супер бой. Первый, действительно, вот то, чего мы ждали в четвертьфинале украина Россия. Первый бой очень понравился, очень быстрый бой. И действительно, ребята в самом легком весе, то, про что мы говорили, очень большое количество ударов. Еще раз, самое интересное, то, что было в пятом раунде. Ох, вот здорово. за классно. Да? очень классно все Еще разнырнул, раз нырнул. Просто неимоверно. Ну, а за инерцию, за интуицию, что все так таки бачил. Не гадаешь. Пусть все удары аэропетяна, то сматов. В таком весе такая скорость. Человек, знаешь, тренируется с детства. Это все уже Рефлекторно, так, как бывает. Мы ожидаем решения судьи. Ну судей. да, ну как решение судьи. Я не, надеюсь, оно... мы просто ждем, чтобы узнать, с каким счетом да, победил хорошо. украинский чи атаман. Віддав, чи віддав, на думку судеб, он пятый раунд, че все ж таки не, ну, разумеется, что Валентин Соболевский был задоволен. Заспев отбылся, заспев очень классный. Ну и сразу хочется быстро проанонсировать следующий бой. Это Владимир Никитин и наш Коля Буценко. Старі знайомі, так? Старі знайомі уже встречалась. вони, ну Ну это наш друг первый, George который никуда считал. 50-45, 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 50 45 50 45 50 45 50 45 ну и последний. И судья номер 2, Джордж 2, 50-45-50-45. Таким образом, раздельным решением судей победу одержал. And your winner by split decision. From the blue tie! 1-0! 1-0 украинский атомат! 48, 47, 45, 50. Завжди українські атамани виходять вперед. В этом вечорі. 1-0 на півдію ще 4 супербоя. Так, і попереду Владимир Нікіт'ян проти Миколи Буценка дуже хочеться сподіватися, що Пусенко помститься. Ну а чого там приховати і чогось рів добирати. Ага, з нарахував на перемогу АРБІТЯ. Олег, через Duty Free чоловік летел. І Владимир Никитин проти Миколи Буценко зустрічалися вони на чемпіонаті світу.